Я понимаю, что виноват, как бы кто у вас виноват. Но не первый русский солдат пришел, И Путин а начал кто? убивать Донбасс. А э, кто? Этих самых. А Крым. А Крым сами просрали. Неделю была без власти, ей мой дорогой. То есть, э... А люди, Крымчане, сказали, мы фашистской власти. Это не хотим. Все, да. помоги нам Путин. Помог. Все. Что а эти помог? сами. То есть зашел а на эти территорию Украины войной. Эти сами. Вот вы вспомните тот момент. 2014 год, вы вспомните, нет, давай, ну, две недели было без власти, что войска наши сидели, в Крыму сидели и ждали, закрытые, вот так вот. Что же эти падлы не сказали нет, Турчинов так быстро, что? встать и никого не пускать. Кто что сказал? Никто так ничего. Вы за, сами вы за Путина, я вижу. Да? Я говорю, я не за Путина, я не за него. А за кого? Вы туда я обсуждаете? за наш украинский народ ну, и за русский простой народ, который да, да, да. всю жизнь с нами вот так был. Но почему-то почему они сколько? нас пришли, насколько, оно насколько Заминских убило уже. Что, кто убил? на Донбассе? Да. Какого первого да? То есть вы думаете, Какого? что... Вы думаете, вы хотите, идите вы думаете назад что вы думаете, что, вы думаете, что две области, Луганская, Донецкая, Украина не может с ними справиться или что? Значит, не то, а, что... есть там не русские, не русские танки, не русские грады, не русские оружие, не, не русские наемники говорю. нет. Я не первоначально Путина. говорю. Виноваты в войне наша власть. Все, под... я под... не хочу а что Я сто уверена, уверен, потому что у меня родственники и в Луганской области есть, ну, и в России ну. есть. И я знаю это. Вот. А многие люди не знают этой информации, думают, что первые русские начали стрелять, сепаратисты, все такое Ну а, кто, а кто ж убил? Ну донбассчане а начали, начали отделиться. Вы а знаете, как начали не убивать? Они убили э, команду СБУ, уехала машина СБУшников. Кто убил? Вот, под Горловкой. Вот. Первоначально? Да, да. С самого ДНР... первого И они, Да, да. Тогда не было еще ни войск, ничего. И они их расстреляли прямо в машине. Кто расстрелял? Да вот эти сепаратисты. ДНРовцы? Да. ДНРовцы кого расстреляли? Офицеров СБУ. Их, которые ехали по гражданке. Наших украинцев? Да. Может, это и было, но было вот хуже. это, вот это... А первоначально не, это, было. Вот это, вот это первая... послал войска туда. Какие войска? И с... Обыкновенные, правый, правый сектор даже туда первоначально поехал. Начал это, да? стрелять. По ком? Опять по ком? Нет, по ком? реально. По по, по... Ком? по тем ребятам, которые хотели это самое просто разобраться. И хотели отделиться, я так понимаю. Отделиться. Статус русского языка хотели. И сказали, хватит уже туда а наделись. как ваша фамилия? Скажите, а вы кто? Ну, ради интереса. Ради интереса? Да, я просто в СБУ заявлю на вас. Да, а я до вас. Вы неправильно информируете. Не, серьезно. Меня так, прекращайте. Нет, я не шучу. Я тоже не шучу. Мне информацию так сказали, вам совсем Не, ну вы же агитируете уже, Я за мир, я не агитирую, я за мир и дружбу. Не, я думаю, серьезно, я хочу, чтобы вот здесь вот была Европа. Вот, не мы ездили по Не, если вы говорите, что русские на нас нападали, и шо, я трущи, так поняла. что я, да, я так, так. поняла. Вы, вы, меня, вы меня агитируете просто я за, вас де, не за ДНР. Все. Как ваша фамилия? До свидания. Как ваша фамилия? Я вас не агитирую, я вам говорю. Нет, фамилия, как ваша?